7 месяцев на Пхукете. Как это было и чем мы тут занимались? Мы жили в маленькой студии вчетвером. Вот как это выглядело в бытовом плане. Дети на диване, который, наверное, считается даже не двуспальным, а полтораспальным. Что тут выглядываешь? Ну ничего, Матвей, тесно? Нормально. Нормально, лишь бы поспать дали. Вот здесь вот мы завтракаем буквально возле выхода, потому что места больше нигде нету. Там, где обувь навалена, все дела. Потом этот диван складываем и ставим стол сюда. Кто тут у нас? Вот. Здесь наша комната, здесь и рабочая зона, и переговорная, и спальня, и отдых, и вообще все вместе. Здесь Лейкин. Вот этот угол просто кошмар. Это следы эксплуатации активные очень. Здесь какие только материалы не побывали на этом столе. Просто невозможно даже перечислить и вспомнить. Здесь химические опыты, правда? Да, здесь даже вон папье-маше лежит. Все везде лежит. Вот куча крафта. Пластилин, валяние, маркеры, слайм. Шкаф покажи один на всех тоже. Вот здесь еще один ярус. Оп, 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 оп. Вот шкафчик. Один на всех. Да. Одежда, все забито. Чемоданы ждут своей дороги. Ну и вид. Дети уже купаются. Сейчас 8 утра. Пойдем кухню покажу. 7 месяцев эксплуатации. Я не знаю, сколько тут, 2, наверное, квадратных метра. Да, Очень здесь активно. холодильник, на котором все забито. Полочка вот вся, по-моему, все забита. Все везде, да. То есть вот у нас. Ну, это сейчас еще ничего. Бывает и хуже. Бывает, что вообще все везде выпадает. Ну тут сейчас прибрано, смотри. Здесь обычно вот так вот. Все после магазина, когда мы приезжаем, привозим продукты. Да. Вот, просто это. И одна несчастная комфорочка. Одна несчастная комфорочка. Зато марля есть. Нам соседка марлю подарила, чтобы творог домашний делать. Так вот и живем, ничего, уже привыкли даже. Большего и не надо. Эта супер маленькая квартира научила нас жить очень компактно. И теперь даже самая обычная однушка воспринимается нами как целые хоромы. Но ради чего стоило так страдать? Так вот ради чего. И ради вот этого тоже. Из-за тесноты мы, кстати, не поругались ни разу. А вот с крохотной комфоркой мы, конечно, так и не смирились. В итоге вот это поворот. Мы купили настоящую полноценную духовку. И да, она стоит на стиралке, потому что места, в принципе, больше нет. Места вообще нет никакого, нигде. Но если постараться, то можно найти место для чего угодно. Лайфхак для иммигрантов. Чтобы домой не тянуло, нужно готовить так же, как дома. И поэтому покупка... И поэтому покупка духовки была нашим лучшим решением. А что мы ели-то тут полгода? Ну, мы тут совсем разленились. Утром обычно йогурты и тосты. Днем обычно разогретые остатки вчерашней еды. Вкусняшка. А если честно, очень спасал готовый рис из семерочки. А на ужин обычно мы что-нибудь и готовое покупали, потому что все-таки мы хотим проживать кулинарный экспириенс. Мы пришли за Red Pork. Он очень красивый. Мы случайно шли и увидели. И там вот такая вот классная штука. Вот висит коптица.
Вот они коптят в такой котельной на настоящих дровах. Выглядит аппетитно. Красная свинина и 2 бульона со специями какими-то. И еще фрайд райс с ред порком. Ты готовил ужин? Да, Всё. очень оперативно. Молодец. И, ну ладно, потому что нам лень, хорошо. Как же мы тут передвигались вчетвером без международных прав? А вот так. Но на самом деле это правда лишь отчасти, потому что детям намного интереснее гаджеты, чем новые места. И чаще всего мы, конечно, ездили вдвоем. А еще у нас была карта патрулей. Мы были как шпионы, объезжая засады, копов. Ощущение было такое, что пробираешься через минное поле. Только вместо мин полицейские. Ну да, мы их объезжали вот так, да. Вот так и было. По кочкам, по Маленьким сельским, дорожкам, проселочным. в ямку, бух. Да, так и приходилось. А что делали все эти месяцы наши дети? Они же у нас вроде как вот... Они же у нас есть. Ты уверен? Матвей очень много учился и в итоге не был аттестован и завалил первую четверть. Дело в том, что мы сменили нашу онлайн-школу и не совсем поняли новые правила. И случилась такая ситуация, что нам пришлось срочно наверстывать упущенные. Да, пришлось заплатить дополнительно за услугу продления загрузки домашних заданий. И в итоге он сидел все каникулы, ботанил, вместо того, чтобы, как все нормальные дети, отдыхать, купаться, загорать. Но большую часть времени он, конечно, проводил вот так или вот так. А еще вот так. Что происходит? Иногда нам кажется, что если мы его взять вот так вот вместе со столом и с компом переместить в другую страну, то он просто вообще не заметит никакой разницы, где он находится, что он делает. Ребенку 8, и этим многое сказано. Она пытается учиться, но у нее это все происходит обычно через скандалы, через слезы. На первом плане, конечно, прогулки с подружками, но и любимое ее крафтинг, что-то она постоянно делает руками, что-то рисует, вяжет, клеит, режет. Валяет. Кстати, это очень спасает в дороге. Если ребенок любит что-то делать руками, то всегда есть занятия. Все можно купить, и это всегда и во всех городах, во всех местах все доступно абсолютно. Но есть одна маленькая проблема. Это негде все хранить, к сожалению. И потом при очередном переезде просто приходится все выбрасывать. Лёлечка, но мы не можем это все с собой возить каждый раз. Много места занимает. Но как семья мы, конечно, очень сблизились за эти полгода, потому что тесные условия сильно повлияли. Мы постоянно находимся вместе, стен буквально нет, поэтому каждый слышит, у кого какие проблемы или у кого плохое настроение, и все сопереживают друг другу, и мы находим решения тоже все вместе. Сообща. Да, и мы надеемся, кстати, что это как-то все-таки повлияет положительно на наших детей, и что они будут подготовленными к разным жизненным ситуациям. Да, точно. А как вам работалось в тропиках? Ну, представлялось, что это будет вот так, или вот так, или вот так. Но на самом деле это было вот так. Ну да, мы разрушаем стереотип фрилансера у бассейна. Ну, неудобно нам так работать. И нет у нас привычки работать из кофеин, где шумно, какие-то люди бесконечно мелькают, и все отвлекает. Ни на чем не сосредоточишься. Но дома тоже полно отвлекающих факторов. Например, дети, которые просят проверить математику. Папа, я не понимаю. Или дети, которые купаются в бассейне прямо под окнами и кричат на весь кондик. Или кушать хочется, или еще что-нибудь. Ну, мы же работаем уже столько лет, и значит, мы нашли какой-то ответ
какое-то решение? Нет, наверное. А может и нет. Ну, в общем, работа осталась работой. Солнце за окном не делает дедлайны менее жесткими, к сожалению. После тяжелого рабочего дня ты не обязан выходить в промозглую темноту и Холодную. мрак, а ты можешь окунуться в теплый бассейн под звездами. Наверное, это и есть главный бонус. Просто приятный бэкграунд для привычной повседневной жизни. Тут вот такая красота. А здесь вот такая красота. Вообще. А там вот девочки играют, развлекаются. Рика, давай на бис. Веселятся как могут. Ну а как мы тут развлекались в свободное время? Ну, вот птичек слушали. Таиланд — это все-таки природа, природа и опять еще раз природа. Это лучшее времяпровождение и лучшая релаксация, наслаждение и отдых. Да, еще и бесплатное. Время 8:30. Пришли гулять на дамбу, а дети остались втыкать в гаджеты. Не нужна им эта природа, ничего им не надо. И прогулки им тоже не нужны. Ну так. Кого мы только тут не видели. Просто сплошной зоопарк. Подтверждает. Саша, ну чё ты? Он, смотри, он стойку встал, он тебя укусит. Все. Иди, переходи дальше дорогу. Короче, мы не будем тебя трогать. Отойди, не надо за мной подходить. И какие же впечатления в общем от 7 месяцев жизни в таких условиях, в такой стране, в таком месте? Не было, конечно, ощущения дикой какой-то новизны, эффекта вау или удивления о том, что мы были здесь уже очень много раз. Но в целом было такое приятное чувство спокойствия, умиротворения, в чем-то скучное временами, а в чем-то временами очень целительное для нас. Самое классное, конечно, что можно никуда не спешить, расслабиться, не натягивать по утрам тонну теплой одежды, не ожидать вот этого холода, уныния и В пробках не стоять. да, не толкаться в общественном транспорте с утра такой злой, не выспавшийся. А просто спускаться сразу же, буквально в труселях, под тень франджипани, лежать и думать о своей жизни глобально, задавать себе очень важные вопросы. Что мы, собственно, каждый день и делали. Собираем листья для осенних поделок. Учительница заказала в школе. Принесите для гербария, короче. А дальше какие планы? И грустные, и многообещающие сразу. К сожалению, наш диванный комментатор, Матвей, он же наш эксперт по кликанью, мистер Кликман. да, к сожалению, он вынужден нас покинуть на достаточно долгий срок. Наш корабельный Юнга покидает борт, и мы продолжаем путешествовать без него. Почему? Потому что 9 класс, и ему нужно ждать все выпускные экзамены для того, чтобы получить аттестат за 9 классов. Так что он едет. Сразу после Нового года мы скажем ему пока-пока. Ну а сами-то мы что? Сами мы подумали и думаем, а что нам сидеть? Надо, наверное, снова паковать чемоданы и снова начинать все сначала. Или не сначала, по второму кругу. Да, сейчас как раз раздумываем, что же нам делать дальше, куда двинуться. Да, сердце зовет в новый путь. Что же мы поняли-то за это время? Ну, мы поняли, что жизнь в тропиках – это не вечный отпуск, это просто жизнь, такая же жизнь. Просто на немножко другом фоне. И этот фон многому нас учит. Довольствоваться малым, ценить момент покоя, не быть мелочным. А еще эти месяцы показали, что жизнь — это не про то, чтобы найти идеальное место и остановиться. Она
в самом движении, в смене декораций, в умении собирать и разбирать свой дом, как палатку оставляя позади не вещи, а впечатления и опыт. Главное – это не где ты, а кто ты и с кем ты. Спасибо, что были с нами в этой главе. А надеемся, что новое последует уже совсем скоро. Тем, кому зашел этот выпуск, большая просьба, пожалуйста, поставить сердечко и написать маленький комментарий. Да. Мы очень рады каждому слову, даже просто смайлику, скобочки или точки. Пока.